Вот так выглядит сама полуось, чтобы вы знали, что это такое, как она выглядит и вообще где искать. Начинаете движение, особенно резкое движение, и у вас в этот момент происходит специфичный хруст. Слышите, здесь тоже у нас люфтит. Всем привет, друзья! В этом видео немножко расскажу вам о том, что такое шрус, о том, какие он издает звуки, как понять, что уже пора его поменять. И о таком различии: есть у нас внутренний шрус, который находится около коробки, а есть на обратной стороне полуоси находится наружный шрус, который находится около колеса самого. Как понять, какой именно из них у нас хрустит, как это очень просто выяснить, и затем как это все дело быстренько поменять. Самый простой способ определить, то есть у вас руль стоит прямо, и вы едете прямо, вот хотите задавить этого чувака, и резко стартуете, и в этот момент у вас происходит шрус, либо вперед, когда едете, либо назад, но руль прямо стоит, значит, это внутренний шрус у вас хрустит, он износился, он не передает он угловую скорость, и будет хрустеть, когда руль стоит прямо. А наружный шрус отвечает у нас за угловую скорость, то есть когда руль повернут у вас либо в левую сторону до упора, либо в правую, и вы при таком раскладе начинаете движение, особенно резкое движение, и у вас в этот момент происходит специфичный хруст, либо вперед двигаетесь, либо назад, это у нас уже наружный шрус вышел из строя. И есть еще такая особенность, как его менять. Да, если вы ставите новый шрус себе, то проще снять вообще всю полуось и поменять это на столе. Если же вы, как я, любите ставить детали оригинальные с разборки, брать недорого, оригинальные хорошие детали без износа с разборки ставить, насколько я заметил, у нас в Беларуси очень редко кто предлагает сам шрус. Никто не заколебывается и не разбирает это. Продают всю целую балку полуось. Сейчас вам покажу ее. Вот моя полуось взяла с разборочки. Сейчас это дело разберем. Вот так выглядит сама полуось, чтобы вы знали, что это такое, как она выглядит и вообще где искать. И дальше процесс у нас снятия. Так достаточно просто поменять. То есть достали полностью всю полуось, вставили новую полуось, собрали, поехали. Так достаточно просто. Поэтому в этом видео я покажу именно, как поменять всю полуось, снять, разобрать, шрус установить, будет примерно точно так же все выглядеть. За исключением того, что вам нужно будет еще с полуоси снять сам шрус. Снимается он достаточно тоже просто. Снимается стопорное колесо, сбивается сам шрус, одевается новое стопорное колесо и шрус защелкивается. Но в этом видео мы рассмотрим именно замену полуоси. Так, самое важное, что нам понадобится, это 12-гранная головка на 24. Именно 12-гранник. В моем случае, кстати, даже на пятых джетах, на гольфах шли разные головки. Где-то шел 6-гранник обычный самый, где-то 12-гранник, но в основном везде на 24. Поэтому что мы сейчас делаем? Сразу приоткручиваем колесо, затем, пока еще не подняли машину на донкрат, немножко срываем ступицу. Здесь нам понадобится рычаг. Берем что-нибудь метр в длину минимум. Нашел такую вот трубу, одеваем. Прежде чем срывать, возьмите что-нибудь тяжелое и постучите по этому болту. Головка нагрелась, а удлинитель мой сломался. Pro Tools говно не покупайте. Да твою зангу. Pro Tools полное говно. Не покупайте. В общем, поехал к одному крутому здоровому мужику. Он вот такую вот штуку достал, которую вы видите на экране. Я прыгал двумя ногами на 2-метровой трубе. У него был просто метровый рычаг, толстая труба, тяжелая. Он рукой так сделал, так тыц, и сорвал. Не знаю, как это у них получается. Срываем остальные болты, поднимаем донкрат и снимаем колесо. Так, там у нас все сняли. Теперь либо откручиваем вот эти 3 болта, либо верхний. Вот болт нам нужно открутить рычаг от кулака каким-то образом, и неважно каким. Где откручивается, там откручивается. Так, здесь в принципе все. Один болт пришлось срезать болгаркой, но здесь все. То есть рычаг все уже. Кулак можем отодвинуть в сторону. Рычаг тоже мешать не должен. Снимаем защиту двигателя. Обычно 1, 2, 3 болта. Здесь 2 болта. И еще по 4 болта. Здесь держится пластиковая защита у нас еще. То есть защита металлическая прикручена, короче, к бамперу. Так, все, защита снята. Вот наша полуось. Ищем крепление вот здесь к коробке. И откручиваем вот эти вот все болты. Для таких всех вещей существует вот такой наборчик. Должен быть у каждого ваговода. 6-гранники, 12-гранники и так далее. И в нашем случае нужен вот такой 12-гранник М8. Ищем удобную позицию. К
Кстати, тягу стабилизатора тоже снимаем. И для удобства, и причем и без нее мы не сможем отвернуть нормально кулак. Поэтому тягу стабилизатора тоже вот хотя бы снизу надо снять. Либо снизу, либо сверху, не важно. Тяга стабилизатора у нас М18. Открутил. Достаем ее. Так, ну и в принципе, как только тягу убрали в сторонку, все, можем кулак поворачивать. Смотрите, шрус, все. Шрус сам вываливается с этой стороны. Ничего его больше не держит. И теперь благополучно откручиваем с той стороны все болты. Верхние болты удобнее откручивать сверху, то есть не с ямы. Берем нашу наставочку, удлинитель, и все без проблем откручивается. Нижних болта уже откручиваем снизу. С этой стороны шрус достаем вверх. Выравниваем его, потому что когда он нагнут вниз, положение неудобное, чтобы вставить даже забить 12-гранник. Кстати, 12-гранник забивайте молотком, потому что 12-гранники это проблема. Если вставили не до конца, сорвали, все, хана, ничего не сделаете. Только высверливать, обрезать болгаркой и так далее. Поэтому обязательно забивайте 12-гранник и потом только откручивайте его. Все, как только последний болт открутил, с этой стороны внутренний шрус сам вывалился. Так, ну и вот наши обе полуоси. Проведем небольшую дефектовочку. Полуось старую зажал в тиски и смотрим на люфт. Берем здесь двумя руками и просто крутим вперед-назад. В моем случае здесь присутствует люфт. Не прям такие огромные. Но у меня шрус крутил не всегда именно вот под таким острым углом. Он меня крутил в основном. И вот так, кстати, люфт намного больше. С этим у меня проблем как бы не было. Хотя нет. Взялся двумя руками. Слышите, здесь тоже у нас люфтит. Здесь не так слышно, но лифт тоже есть. Короче, оба шруза в мусорку. Смотрите, на новом шрусе обязательно смотрите, чтобы было вот такой хомутик, как с этой стороны. Точно такой же должен быть здесь. Я брал полуось разборки, и такого не было. Поэтому я снял свой старый. Вот здесь он был. Снимается достаточно просто. Вот это вот соединение кривое, его просто разжимается. В принципе, по видео все понятно, как эта вещь работает. Сейчас покажу, как защелкнуть. Также пыльник можно снять, проверить вообще количество смазки. Там осталось что-нибудь или нет. Кстати, вот он здесь достаточно свежий, с зеленым оттенком. В моем шурузе она уже полностью черная. Конечно, возможно, она изначально была черная. Если есть смазочка, у меня осталась смазочка специальная для шрусов от предыдущих видов работ. Поэтому я немного еще добавлю для запаса. И вот так вот одевается хомут. Вот этот крючок должен защелкнуться сюда. Вот так. И эту вещь потом надо сплющить плоскогубцами. Все, поставили хомутик, зажали. Шрус готов к установке. Добавил и сюда смазки, и сюда. Так, ну в принципе здесь все заканчивается. Опять-таки сразу устанавливаем туда, закручиваем наши 6 болтов. Опять отворачиваем кулак в сторону и вставляем с этой стороны. Затем закручиваем там, закручиваем этот болт, этот мы еще потом подожмем и устанавливаем тягу на место. Либо, кстати, наверное, будет лучше сразу зажать вот кулак к рычагу, обратно прикрутить на 3 болта и потом уже установить тягу стабилизатором. Так, ну и потом ставим защиту. Для тех, кто боится вот этого дела. Наши тяжелые металлические защиты снимается еще более-менее легко, одевать одному сложно. Совет для тех, кто одевает один. Закручивайте сразу вот на эти шурупы. Подняли на плечо защиту. Мне кажется, даже девчонка сделает. Подняли на плечо защиту, закрутили руками вот этот болтик. Руками просто закрутили его, и все. Все, с этой стороны защита уже будет держаться на бампере. Потом подперли здесь, закрутили. Все, на 2 болтах она будет держаться. Остальное зажимаем потом. Вот сейчас светим эти самые. Вот у меня нету этих. Светим и попадаем в отверстие. Так, все собрано, на все ушло примерно 2-3 часа, поэтому если никогда этого не делали, я думаю, тоже примерно за 2-3 часа справитесь. Это видео было о том, как понять, какой шрус у вас хрустит, вообще что хрустит, внутренний, наружный, и как это все дело заменить. С вами был я, Вячик, мои грязные руки и мой канал Coding Quack. И все данные приключения мы производили с автомобилем Volkswagen Jetta 5-го поколения. Всем спасибо за просмотр, пишите ваши вопросы, до новых встреч, пока.